Всем привет! У нас опять очередные новости. У нас заболел кот. Мы живем на 4-м этаже, и кота мы не спускали, он сам спускался. То есть он просился к двери, подходил, мяукал, мы его выпускали, и он сам спускался на 1-й этаж и выходил. Вот. Все нормально. Потом мы его через пару часов забирали с улицы, я спускалась, забирала его обратно. И вот в очередной раз я спустилась за ним. Он меня не идет ко мне. То он обычно бежит сразу быстрее меня домой, а то не идет ко мне, боится. Вот, вообще шугливый стал, домой пришел, прячется. Это вот один день. Потом он все равно попросился на улицу. И на улице мы его не могли дозваться. Он там забился в подвал и все, и вообще не выходил. Странно, он, дома нас стал бояться, не признавать. То он такой ласковый, а то прячется и не выходит. То под ванной, то под диваном. Ну ладно, что делать? Мы подумали, его кто-нибудь по башке ударил. Повезли к ветеринару, понесли. На руках понесли с Платоном к ветеринару. Тут недалеко от нас 8 минут, но в гору шли. На Партизанскую же, как обычно мы. И ветеринар сказал, что у него травма таза или копчика, или хвоста. У него, в общем, хвост почти не шевелится. Вот, выписал таблетки. Прием стоил 500 рублей, таблетки 850. Я такие дорогие таблетки не всегда покупаю. Только Платону дорогие покупаю, потому что он быстро от них выздоравливает. Ну, в общем, дешевое удовольствие, но, надеюсь, коту поможет. Все-таки, оказывается, врач сказал, что его либо треснули по тазу, либо он прыгнул неудачно, либо, может, за хвост потянул, может, сам куда залез, застрял. Вот. Ну, вроде ничего. Вроде таблетки подавать и нормально. Такие дела. Сейчас вам покажу наше новое приобретение — ремонт ванной. Ну, видите эту красоту? Купили шторку для ванной. Потолок натягивать потом. Купили полотенцесушитель. Такой вот. Черный. Что еще? Ну, плитку доклеили. Сколько было, еще заказали. И вот на пол плитку мы заказали. Смотрите, офигенно смотрится. Вот на плитка. Вот эта вот самоклеящаяся такая же. А это кварц-винил. Но тут у нас пыльно, грязно. Но в целом, видите, понятно. Такой он черный, как под мрамор. Вот, мне нравится. И вот этот, он практически такой же. Но решили не доклеивать. Сейчас все доделаем, тогда доклеим. Ну, а так мне нравится вообще, как смотрится. Двери вставили. Вот они, двери серые такие, бетон. Ручки будут черные. Порог. Ну, в общем, вот они, эти доборы в двери. Все Стас поделал. Красиво смотрится. Будет стильно. И вот тут вот полки над ванной черные тоже установим. И, в принципе, все. Вот полки будут. Если стиралка влезет. 2 сантиметра, я же вам говорила, не хватает. Туалет придется двигать, если получится. Стиралка, потом раковина. Все. И зеркало. Мы вот это зеркало, оно довольно большое. Мы его повесим туда, в ванную. А в прихожке другое. Будет нормально, думаю. Вот паркет я зачищаю. Ну я не хотела, конечно, показывать. Ну ладно. Вот, уже я покрасила эту стенку. Просто мы ее не собрали пока до конца. Жду лак. Лак должен прийти. Вот будет он такого красивого цвета. Как все сделаю, конечно, покажу в красивом варианте. Пока все у нас разобрано. Но цвет вообще идеальный. Краска на Вайлдберрисе стоила 600 рублей. Маленькая, 750 миллилитров. Но она, видимо, для декора, а не для покраски мебели. Для мебели она конкретно, но, видимо, для элементов. Но она очень экономична. Вот это вот все одна баночка у меня ушла. Экономичная, офигенная. Но она, знаете, она легко подерется. Если на нее что-нибудь положишь, она подерется. Это пыль у нас. Это не жир. Вот. Кто-то подрал уже. Сейчас не видно на камеру. Вот здесь, да, вот она. Кто-то, видимо, чем-то провел, и капец. И все подралось. Поэтому надо лаком покрывать.
пришли на море проводить теплую погоду. Сегодня последний, ну, предпоследний жаркий денек. Мы решили миска чуть пожарить. Мы, в общем, пришли, а тут даже угли горячие были. Камни теплые. Короче, быстро получилось разжечь. Ой. Наше любимое место. Мы, кстати, заняли вот эти дубочки. Видите, тут мангал сделали такой цивильный. А тут рядом сейчас покажу еще место. Такое уединенное. В общем, беседки импровизированные. Классно. Хорошо, пока лето не настало. Летом тут, скорее всего, будет жесть. А, еще вот тут такую штучку сделали. Можно повесить, что-то посушить. Вот, море волнуется немного. Ветер еще есть. Прохладно. Вроде погода ничего, а днем вообще жарко было. В платье была без колготок, без куртки. Пришли на море, тут ветер. Но возле костра не замерзнем, конечно. Но все равно. Нажарили мы мясо и купили 3 пиццы маленькие. Ну как маленькие, 25 сантиметров. Не знаю, силим. Вот оно мясо. Карбонат нажарили. Ну, в общем, провожаем горячую погоду, теплую.